Здравствуйте, ребята! Будьте здоровы! Здравствуйте, уважаемые телезрители. Антон, а что, разве кто-то чихнул? Да нет, никто не чихнул. Ну, а почему же ты сказал «будьте здоровы»? Ну, просто пожелал всем здоровья. Зачем желать здоровья, когда человек уже чихнул? Чтобы он был здоров? Да когда человек чихает, ему выздоравливать надо. Он уже не здоров. Почему ты так думаешь? Ну как же, люди чихают когда? Ну, когда? Когда простужаются. Не только. Ну как же? Чихать можно по разным причинам. Да по каким же? Ну, например, от резкого запаха можно чихнуть. Да, можно. А знаешь, что нужно делать, чтобы не чихать от резкого запаха? Ну, скажи, что? Не нюхать, что попало. Это очень важное замечание. Ребята, некоторые вещества пахнут очень неприятно. Да, у них бывает такой запах, что нос в них лучше не совать. Например, уксус нюхать не рекомендуется. И то верно. А от чего еще можно чихнуть? Например, от пыли. Да, от пыли можно так расчихаться, что не остановишься. А что надо сделать, чтобы не чихать от пыли? О, это секретная информация. Ой, так уж и секретная. Ладно уж, никакая она не секретная. Чтобы не чихать от пыли, надо избавиться от самой пыли. Совсем от пыли избавиться невозможно. Да, пыль она вредная. Сколько ее не вытирай, она все равно будет везде. Но это не значит, что ее не нужно вытирать совсем. Не значит, чтобы не чихать от пыли, ее надо убирать. Совершенно верно. Для уборки пыли и мелкого мусора придумали пылесос. Но пусть им орудуют взрослые, а вы, ребята, можете помогать взрослым. Ну, расскажи, как? Ну, вытирать пыль, например, с полочек мягкой тряпочкой. Вот я еще что хотел сказать. Вообще, ребята, чихание позволяет освободить наш нос от пыли и других мелких частиц. И всего неприятного. Надо бы вам рассказать о том, как правильно чихать. Вы же не знаете о том, что существуют правила чихания. Но об этом мы расскажем в наших следующих передачах. А сейчас пора прощаться. До свидания, ребята. До новых встреч!